Привет, ты кто? Так, тут уже 2 человека лайки не делают и не представляются. Так, кто в трансляции? Представьтесь. Так, ребята, девчонки, представляйтесь. Кто в эфире, кто в гости зашел, чего не спим, или наоборот, почему не гуляем. Так, людей прибавляется, ребята и девочки. Говорите, как вас зовут, сколько вам лет, чем занимаетесь, где сейчас кто. Я кушаю мороженое с хурмой. Это мое любимое блюдо после 2 ночи. Анечка, привет. Как здоровье, солнышко? Спасибо, что приглашаешь. Как у тебя состояние твое? Добрый, уже ночь, Аня. 2 часа. Я знаю, что в это время ты не можешь спать. Что, отпустила уже? Ну, супер, я очень рад за тебя. А что беспокоит, Аня? Да не за что. Я очень волнуюсь. Слабость? Ну да, это потому что это 2 недельки валялось. Дальше силость останется. Рип. Я понял, Ань. Ань, я думал, это от недоеба. Из-за болезни. Ну нифига себе.
Что так было серьезно? Боже мой. Ну все, я тебе подарю повязку. Какую-нибудь фирменную. А не умирали немногие. Умирали в основном бомжи, мужики, которые пьяницы. Культурно воспитанные девушки с центра не умирали. Ну, это не эпидемия, это так. Ничего себе. Я такого не знаю, я слежу вроде бы внимательно. Ужас. Жутко. Ну ладно, Аня, я рад, что ты выкарабкалась. О, ну и сразу сердечки какие горячие с холодильниками. Должны еще юлы взлетать, но почему-то не взлетают. Шедеврально на фоне красного освещения моего. Не Аня, это не Каразина, это Павловская площадь. Это сейчас ты смотришь на Университетскую, в сторону речки. Вот там дальше, Ань, вот там дальше. Вот это кинотеатр Зирка бывший. Вот, а вот там дальше река. Вот тут все была река, вот тут можно речку увидеть за вот этим днем. Вот там дальше цирк уже. Старые кварталы города. Ань, чуть позже. Чуть позже, давай 10 человек наберется, я уже сделаю экскурс. Хорошо? А то я кушаю мороженое, и я не могу одновременно кушать мороженое. Оно тает, и я не доем его. Что, с понедельника уже будешь бегать по улицам? Надеюсь. Ну да, а то сколько же можно дома сидеть? Я уже сколько раз проезжал мимо тебя. Что, ого? Не, серьезно проезжал мимо. Не помню, что я туда ехал. Да не то я, если бы не работа, то я бы не проезжал. А так у меня есть выбор поехать по Динамовской или поехать мимо тебя. Ну, с Каразина удобнее по Мироносской, к парку Горького, а потом по Епоштрассе. А что ты там делала? Ты же болеешь. А, ты ходила и училась, я насколько помню. А где твой врач? А зачем тебе так далеко? Я так понимаю, что у нас с тобой, возможно, одна больница. А, лучший друг. Ну, зачем тебе хирург, если ты болела?
О, боже ж мой, за друга быть, ездить фиг знает куда. Я не знаю, где у тебя больница, но я хожу на Пушкинскую больницу. В понедельник было окулиста возле тебя в больнице Гиршмана. Мне дали направление, так как у нас окулист уволился. Да. У нас уволился окулист, и все ходят к вам. У меня там какая-то бабушка смотрела, даже две бабушки проверяли. Я очень переживал, что у меня резко упало зрение. И думал, что я уже старенький. А бабушка посмотрела и говорит, что у меня один глаз 100%, а другой 150%. И что моему зрению можно позавидовать. Ну да, так что зря я туда ездил. Ну так, для успокоения. Упала, но я не знаю, куда она упала. Раз все равно вроде нормально. Я вблизи стал хуже видеть, а вдалеке оно у меня отличное. Выписали рецепт. Я пошел в оптику, решил купить очки, заказать. Вот, а там слишком много оправ. Я понял, что я сам не выберу. Я лучше тебя приглашу выбирать оправы, чтобы красивые были. Но мне они все равно нужны. Мне все равно нужны оправы какие-нибудь для чтения. Для чтения, для компа. Что за слово хазахов? Интересно. Ну, Ань, мы уже отмечали, что у нас очень много общего с тобой. Ну, я понимаю. Это я шучу. Хазах, я уж думал, что или хазар, или казак, или что-то еще. На занятия каждый день бегала? А чем тебе не нравится название? Ошибки какие? Я же не вижу. Я спешил, чтобы мороженое не растаяло, поэтому быстро набирал. Ну, девчонки, это раз. Ну хорошо, большая буква, это же не страшно. Сергей, привет. А что с Бёздой? Бирздей, ну... Девчонки, подожди, ну девчонки ты же написала, а я какую букву Е написал? Итай, привет. Ты мальчик или девочка? Да фиг с ними, с девчонками.
Не хочу прерывать трансляцию. Я еще пообщаюсь полчасика. Или куда-то еще дальше поеду, или спать. Еще не решил. Так, birthday это, бирс. Я понял. Я думал, почему шарики не появляются. Угу. Слушай, может действительно другую трансляцию начать, раз так аж две ошибки. Ну давай, ржи. Аж сюда слышно. Все, ладно, уговорила меня. Я сейчас трансляцию прерываю и сделаю. Ну да, такая-то же у меня заготовка такая. Я заготовку сделал и пускаю дальше. Все, Ань, подходи в следующую трансляцию. Сейчас исправлю и включу.